Почему? Права э, не даются, права берутся, да, то есть права берут, за них нужно бороться и я всем своим, ну, там, как сказать, клиентам или людям, которые обращаются за помощью в разных сложных ситуациях, я пытаюсь им это объяснить, что, ну, подлежащего офицера, говорится, шампанское не течет. То есть нужно бороться, нужно бороться за свои права и, и ну, стоять насмерть, если бывают такие ситуации, идти, идти до конца. И когда противник это видит, во-первых, а, тебя уважают, во-вторых, они понимают, что ты не сдашься и скорее всего, на каком-то этапе они отступают. И даже бывают моменты, да, когда там все плохо, но, как говорится, иногда черная полоса бывает взлетной. То есть что-то за этим потом, ну, какой-то прорыв должен произойти по-любому. И э, вот у меня на прошлой неделе был такой случай. Э, э, мы боролись по одному делу 14 лет, Слава. Мы судились 14 лет за э, рейдерский захват, у одной семьи забрали квартиру в центре Киева. Мы 14 лет судились вместе с прокуратурой района. И, слава Богу, наконец-то, после того, как мы написали жалобу в Евросуд по статье 6, прокуратура удвоило усилия, и мы в суде выиграли это дело. То есть семье вернули квартиру, которую рейдеры забрали. И да, я вам скажу, было очень сложно, очень много людей в этом было задействовано. Мы дважды прошли через Верховный суд. Это дело Хапоенко. И, и, и у нас даже по делу два судьи умерло за время слушания. Представьте этого дела. В том числе Зудя Зубков слушал наше дело. Но в конце концов, вот у меня в папочке есть это решение, могу показать, что да, если борешься, то, конечно, это пол жизни ушло, но это борьба. Я надеюсь, что следующим поколениям не надо будет пол жизни судиться за свои квартиры. Ну, вы понимаете, Слава, сегодняшний день надо понимать, что, знаете, как говорил это в «Бусидо», написано, что жизнь воина – это как цветок, то есть сегодня есть, завтра нет. И ты должен понимать, что каждый момент, он может быть последним, на самом деле, и исходить из этого. Вот. Поэтому у нас, к сожалению, многие люди, они живут каким-то таким заоблачным завтра, думают, что завтра я встану, буду заниматься, начну бороться, начну меняться, буду что-то делать, чтобы самому измениться в лучшую сторону, но никакого завтра нет. Есть вот только этот миг, в котором мы живем, есть только сейчас и к сожалению, не очень многие люди это понимают. И последнее вот ну, событие с Димой Гроссманом, конечно, очень все были шокированы тем, что вот такой молодой человек умер и сколько планов было у него, я знаю, и проектов, и мы сейчас хотим вот с друзьями-правозащитниками создать такой как бы реестр дел Дима Гройсмана и сделать, может быть, какой-то фонд и пытаться продолжать его эти дела по защите прав человека. То есть защита прав невинно осужденных, там, беженцев, я не знаю, ну, много дел было у Димы, да. То есть, и он с пытками боролся, то есть